Вопрос закончен. Чуть-чуть, подожди. Примут, прости. Ничего, ничего, Саша. У кого-то она там печальная, у кого-то там вкусная такая, запахи, в общем, такие добрые. Я вам сейчас выскажу свое собственное мнение про осень. Моя песня. Уже давно мне хочется понять, чем для поэтов привлекает осень, чем их она смогла очаровать. Увы, великих мы уже не спросим. Похожие мы видим каждый год. Тепло уходит, наступает сырость, и так занудно долго дождь идет. И что здесь чудного, скажи нам, милость? Весна и лето, осень и зима, и нового не дарит нам природа. И расписание она составила сама. В нем осень — это только время года. Картину рыжую заменит темный цвет. Погожих дней у осени немного. Одно и то же наблюдаем столько лет. И хмуро идет к зиме дорога. Поэтому осень бы в течение года им в удовольствие грустить, а жаль. Поэты больше любят непогоду, им просто очень нравится печаль.